Итак, всем привет, это 27-я серия нашего прохождения игры Dragon Age Origins в составе Ultimate Edition. Мы находимся в башне Круга в тени, одно из самых нелюбимых мест в игре вообще в оригинальной у меня лично. Потому что здесь мы ходим в одиночку, решаем всякие головоломки. И вообще здесь мне не нравится. Реально. Но зато здесь можно на халяву. Вот эту вот штуку, по-моему, можно как-то активировать, разве нет? Чё, нельзя? А, это, наверное, позже можно будет. Короче, усыпил нас демон праздности, тварь. Кто такие? Почему, не знаю. Ah, there you are. I'm not disturbing you, am I? You've been at Weishaupt for some time now. Do you like it here? Everything is as it should be. We have eradicated the darkspawn, and the world is at peace. Да? Это неправда. But now it is, for the first time in history, and you played a part in the making of that history. Do you not remember? It was a triumph for all of us, bringing down the archdemon and setting the underground lairs ablaze. Foolish child. I have given you so much, and you cast it back in my face. Can you not be content with the peace I offer? Кстати. It seems only war and death will satisfy you. So be it. Have your war and your darkspawn. May they be your doom. Да? Ай, твою мать. Ну ты слабенький тощим-то. Давай-ка сразу ему по яйцам врежь. Ай, нет, что-то как-то не очень. Блин, оглушило. Давай, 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 давай. Так. Готов. А, где ты там, чертов страж? Так, где ты? Так, это какой-то лириум. Иди-ка сюда! Иди сюда, твою мать! Нет, а как от эту хрень взять, если ее вообще можно взять? Она вообще никак не подсвечивается, понятно. Значит, я что-то перепутал. Так, давай вот это вот. Текст из кодекса. А, ну да, ну да. Это я помню. Будем тут путешествовать долго и мучительно, блин. Что у вас тут интересненького есть? Пацаны, пацаны. Who are you? Where did you come from? Are you a demon? No. I see that you're not. You're like me. Congratulations, I'm getting out of that trap. Да, вы представляете, вот сидеть в тени, значит, ты оттуда не выберешься. И медленно подыхать от голода. Ну, правда, если там есть, конечно, такое чувство, как голод. The demon traps everything that comes here in a dream. It thinks they can't.
or won't try to leave. I thought I'd escape too, but I've been wandering these empty gray spaces for a уже целую вечность. Through sheer stupidity, or perhaps very, very bad luck. My name is Njal, by the way. I was trying to save the Circle when I encountered the Sloth Demon. I expect our experiences were similar. Owain helped me greatly. I suppose I'll never be able to repay him. Litany was our weapon against the Blood Mage's domination. But it's too late. Everyone's dead. This place drains you of everything. Hope, feeling, life. Мы найдем выход, твою мать. Не падай духом. You think there might be, but you'd be wrong. You see that pedestal there? I've studied the runes on it. Runes that signify different islands of the Sloth Demon's domain. The Sloth Demon itself is on the center island, but you can't get there. The five islands around the center somehow form a protective ward. I thought I was getting somewhere when I figured that out, and I went to each island in turn only to have my hopes dashed. There's always an obstacle. You'll see the path, but be unable to get to it. And it taunts you and drives you mad. Mm-hmm. Not much. You couldn't say we were friends, really. Demons have their own hierarchies. They play their own games, and mortals serve as pawns, perhaps even bargaining chips. The demon keeping us here probably rules this entire section of the Fade. It'll not let us go easily, if at all. Nothing dampens your spirit, does it? I don't know whether to admire or pity you. Так. I don't know. There are many dreamers. You might find a way to reach them through the islands, if you're lucky. I don't know much. I think the Sloth Demon has placed lesser demons on each of the islands. I've seen them. They take different shapes, but they're there. Defeating them may be the only way to reach the Sloth Demon. But you have to get to them first. I couldn't. I was too afraid to try. Yes. Obstacles and mad dream things. A river of flame before a portal, or a door that shows you freedom through a keyhole that no key will fit. I once found a passageway smaller than my hand with a mouse going to and fro through it. Silly thing fled before I could question it. Mice are timid creatures by nature, even mice that are really people. Almost everyone you see here is a dreamer of some sort. Each dreamer may know things another may not. The mouse could have told me what lay beyond the tiny passage or how to get there. Even how I might make myself small like him and crawl through myself. And if one could become small enough to take one path, perhaps there are similar ways to walk the others. Наверное. Don't mind me then. Хорошо, так, что у тебя есть? Так, это ты. Так, пьедестал. Лириум. А что это дает? Я уже забыл. Какой-то баф. Ух ты! Thank you. Too late for me. Kill Yavina, the demoness that rules here. She protects her master, Sloth. There's a door only demons can see. The key must be in another realm.
Take my power. Save any others trapped in nightmares. Kill the demons that guard Sloth. Make my... Обязательно. Так, меню. Принять другую форму. Имуществами и недостатками. Понятно. Так, не надо это. Образ мышки. Мышка физически слаба. Понял. Вот так вот делается. Хорошо. Так, дай лириум. Что тут еще есть у вас? Мышиная норка. Здесь нет ничего. А, это печально, ёпта. Так, ну пойдем в норку. Посмотрим, что там, куда это нас приведет вообще. А, вы слишком... Да-да-да, я вспомнил. Динь. Иди сюда. Иди сюда, поговорим. Неплохо так коцают на самом деле. Но пока еще ни одной аптечки не потратил. Что, конечно, радует. По идее, то. Что у вас тут есть? Ух ты, статуя. Какая. Страшненькая. Жуть. А, это, блин, это лечилки. Я вспомнил, что это такое. То есть, если тебя коцают, можно отбежать от противника, подбежать вот сюда. И, собственно, тебе восстановят хпшку. Так, через этот портал я вроде могу пройти. Так, здесь у нас... Ага, иди сюда. Иди сюда. Иди сюда, падла. У меня для тебя подарочек. Еще один. Иди сюда. А, черт, у меня не восстановился. Это печально. Да блин, ты атаковать-то будешь, елки-палки. Так, надо подождать, когда восстановится. Что-то я как-то это... Все вперед и вперед. И с песней нафиг. А тут торопиться не надо. Вон еще один, блин. Сволочь такая. Иди сюда. Иди сюда, у меня шквал восстановился. Я тебе сейчас. Я тебе сейчас. Тебе сейчас. На. Так, господи. Атакуй ты его. Ой-ой-ой-ой. Привычка уже. В инквизицию, походу, переиграл. Там нажимаешь атаку, и она атакует. И все. И норм. Так, с них ничего не выпадает, я так понимаю, да? Так, жила лириума. И она, по-моему, все восстанавливает, все эти, да? Как его зовут? Все заклинания тоже сразу сбрасываются, время на восстановление. Ну-ка глянем, что тут есть в этом портале.
куда это я пришел? А куда это я пришел? А к этому пришел. Something happened, didn't it? You look a little different. What happened? Mm-hmm. Did you? Did it help? I know I saw the tiny holes. Were you small enough to get through? Ну, типа того. You're so much braver than I am. I was so sure it was impossible to get anywhere. But you think you could learn other shapes? Maybe they could help you get to places you couldn't otherwise. Может быть. Так, ну я вроде как все тут оббегал, да? Надо в какой-нибудь другой пойти. Но я, если честно, не знаю, блин, в какой мне пойти. Я пойду сюда. Я уже забыл весь порядок, где там что надо делать. Ну, посмотрим, посмотрим. А, я помню это место. О, да, я помню это место, твою мать. О, что-то огонь как-то лагает. Хотя, FPS 60. Так, мышиная норка, это мы на потом оставим. Пойдем посмотрим, что здесь есть. Кстати, сохраниться надо, блин, точно. Что-то я как-то подзапамятовал это дело. Тут ведь можно нехило так огрести люлей, и тебя отбросит вообще хрен знает куда. Ну, горящий храмовник, да? Два горящих храмовника. Это печально. Так, давай сразу ему. Эть, да, а тебе шквал. Может, вот эту штуку использовать? Да пока вроде разбираемся без этой штуки. Так, сквозь огонь я, помнится, не могу пройти. А нам бы надо, бы, наверное, бы. Да не надо закрывать, чё ты. Так, посмотрим, где тут, что тут у нас. Здесь у нас что, тоже громовники? Нет. Здесь нету храмовников. Напоминает башню круга, да? Очень сильно. Так, здесь почитать нечего. Мышиная норка. А что это мне дает? А, это сообщение между этими дверями. А зачем? Если оно мне нафиг не надо. Если я и так неплохо прохожу. Вот сюда вот я точно не прохожу, а надо бы. Здесь вроде дверь есть. Так, господи. Вот, есть дверь, да. Открой дверцу. Так, горящий храмовник. Двое вас тут таких красивых, да? Опять же. Вали, наглушили. Вот это вот печально. Меня нарежут. Давай уже, давай, восстанавливай. Ну, взмах. Убить. Дай ему и по яйцам. И смертельный. Упал. Хм.
Так, это, я думаю, мне... Да, это не закрыть. Жиллериума не нужно. Интересно, а зачем там эти мышиные норки? Может, я все-таки куда-то могу пролезть? Я что-то вот вообще не помню. Где тут какие вот мышины, нора, например? Есть. Давай попробуем, куда это нас приведет. Ну да, туда и привело, куда нам, собственно, не надо. Иди, мышка. Это, наверное, для того, чтобы это не агрить каких-то очень крутых вражин, мне кажется. Так, слушай, а вот тут вот есть нора. А я там не был. Давай. О! Ну, другой разговор. Эссенция хитрости. Хитрость на один. Отлично. Полезно. Так, вроде там еще что-то, какой-то подъем был. Пойдемте глянем на этот подъем. Идея. Ёшкин, матрёшкин. Это я, наверное, зря сюда припёрся. Так, чё там? Кто там? Кто чё хочет? Ух, ёлки. Ну, хорошо, что у меня мечи прокачаны на лёд. Этим горящим собакам, горящим храмовникам. Очень так круто достается от льда-то. Так, да я не прохожу. Пойдем туда, куда прохожу. Че, кто идет? Давай же, иди сюда. Так, туда я опять же не прохожу, да? Мышиная норка есть. Давай, давай. Опыт на дороге не валяется. Так, туда я не прохожу, туда я тоже не прохожу. А вот мышиная нора, это может нас куда-нибудь привести. Так, это кто? Ты ищи храмовник, понимаешь? Но он тут один по ходу дела, да? Ну так дай ему по яйцам тогда, господи. А, еще. Еще. Смертельный. Что там у меня? У меня все плохо, да? Ну, в общем-то... Вс
Да, господи, атакуй ты что ли? А, ну у тебя оглушение, понятно. Блин. Блинский ёжик, давай! Давай ему по яйцам! Fading. I am free. Take Ragos's power. Use it and burn him. Burn them all. He guards Sloth. He bars the way. You must destroy the door. Other dreamers. Other powers. Only way. Okay. Огненное создание. Вот теперь мы повоюем, мать вашу, за ногу. Так, это у нас как бы типа заперто. Так, а что здесь у нас? А, так это то самое место, да? Так, где у меня просто темно. Ну да, ну да. Тогда обратимся в этого. Так, и что это мне дает? А это мне не дает ни черта, кроме будничных утренних травм. Так, а что у нас там? А там у нас какая-то вкуснятка. А нет, я ошибся. Это не вкуснятка, это дверь. Да. А, сейчас побегаем. В общем и целом нам насрать. Мы тут просто осматриваемся, смотрим, думаем. Где-то там была какая-то дверь. Помнится. Вот это вот, да? Это у нас куда ведет дверь? Пойдем посмотрим. А, это туда, куда я, в общем-то, да. Угу, понял. Здесь вроде как нечего больше сделать. А здесь у нас чё? А ничего. А это довольно странно, потому что здесь бы могли бы что-нибудь и спрятать. Так, ладно. Принимаем свой обычный облик, поехали дальше. Посмотрим. Будем по часовой стрелке. Так, мышиные норки. Заперто. Открыто. Так, игрушка взяла под люка и вылетела. Ну, благо тут сохранение было недалеко. Эх. Вот что я думаю, блин, стоит ли мне туда вообще соваться? Там такие звери, которые меня убивают. Я, конечно, попробую огненное создание и все такое. Ну-ка. Слышь, давай. Ох, ёпта. Как
такие крутые маги-то, а, слышь? А и полечиться не могу, получается, да? Ну да. Я и даже полечиться не могу в этом. Офигеть. Загрузить последнюю точку. Твою мать. Это что-то какие-то они жесткие слишком. Вы не находите? При этом эти падлы, они не, как это сказать... Слушайте, она на этом месте уже второй раз вылетает. Какое-то нехорошее место, блин. Может, как-то по-другому надо. Потом можешь к ним прийти. Хотя, а как к ним потом придешь? Ай. Ай. Да, блин, они сразу вон... Порчу уязвимости накладывают. Отводящая порча, блин. Ледяная хватка. Еще слабость нахуярили. Надо как-то уйти отсюда. Давай, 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 давай. Давай, уходи, блин. Это не поможет в натуре. Слышь, вы задрали, а? Черт. Одного он сам себя и других, и меня, ну, меня тоже, к сожалению. Твою мать. Придурок. Как же с ними разобраться-то, я не понимаю. Они слишком крутые для меня. Может, вообще их проигнорить, попробовать. Так, ну ладно. Ах ты, тварь. Сразу же ледяную хватку сделал, а? И этот уже успел все сделать прямо. Давай. Отходим. Выпиваем. Сука, как же вы надоели. Ну, посмотрите, ну что творится. Ну, они просто накладывают всякой хуйни. И все, меня... Они меня убивают просто-напросто. С ними лучше не связываться, по ходу дела. Это нереально. Потому что даже непонятно, что с ним можно сделать такое. Давай загружаться. Это нереально, то есть с ними с двумя разобраться. Ни одно это, как его зовут, ни одно экспа этого не стоит. Так, что это у нас тут? Так, что-то есть. Это сокровища? Сила. Нахер она мне нужна, это ваша купель силы. Так, опыт дали. Опыт хорошо. Опыт это неплохо. Пошли смотреть, что там дальше у вас. Так, я могу открыть тогда дверь-то? Вы слишком малы. Понятно.
Так, а сколько здесь вообще этих мышиных норок-то? Вот в эту я ходил, а вот в эту я не ходил. Вот это меня, по-моему, приведет как раз таки к ним. А что у вас тут есть? Пацаны. Если я подойду прям вот незаметно. И как ввалю вам. Ну, вроде того. Да блин, принимай ты, ёлки-палки, давай. Уже. Так, ты чё кастуешь, интересно мне знать. Сука, успел. Дрень такая. Пока она разворачивалась, блин. Осталось-то им чуть-чуть. Но они меня сейчас загасят, потому что у меня вообще нет жизни. Пока эта хрень пройдет. Что у меня есть? Сильная целебная припарка. Давай, что делать? Надо. Че, ты отъехал, да? Отлично. Ну теперь поговорим. Жалко, конечно, целебную припарку. Сильную, там мог бы и затащить, оказывается. Может перезагрузиться? Да ну нафиг. В конце концов, сильная целебная припарка у меня была только одна, так что смысла в ней особо не было. Так, надо сохраниться. А то, ё-моё, пипец. Сейчас как начнут. Из каждого угла вылазить такие пидорасы. О, точно, блин. Чё вы хоть делаете-то? Да блин, да... О, ёлки-поки. Придурочная. Ты бы хоть бы атаканула их, что ли? Ну? Ай, я как смачненько. Давай шквалом. Да попади ты, господи. Упоротая система, конечно, в упор не попадает. Так, ну вроде как все, нормуль. Нормуль. Единственное, что, конечно, припарки убывают со страшной скоростью. Вот это вот мне не нравится. Так, блин, это я не могу взять почему-то. А почему я не могу это взять? А, наверное, надо... А, точно, надо... обличие принять то, которое там двери вот эти вот призрачные открывает, и можно будет вот эту вот хренатьну тоже как-то вроде как активировать. Еще одни. Ой, да там их много, бляха-муха. По ходу дела. Реально много их тут. Так, давайте-ка вот сюда сохранимся. Нафиг. Я, может быть, там переиграю как-нибудь. Так, давай. Да, блин, уже не успел. Ха-ха-ха. Нормально? Нормально. Давай. Долби. Придурочные. Че, они друг дружку поубивали, да? Получается. Ма
магии, блин. Ну да, их было больше. Давай, давай. Да убейте друг дружку. Мне насрать. Абсолютно. Отлично. Так, а я к тебе подойду и... И тогда мы похохочем. Давай, Буря. Ай, блин, что она опять на... он на меня наложил? Пролич. Конечно, круто. Давай быстрее, ну. Ёпта нафиг, какие у вас крутые заклинания-то? Не... Нифига себе, сказал я себе, а? Смотрите, какие умные, а? Наложил пролич. Как они успевают так быстро кастовать заклинания-то? Ё-моё, пипец просто. Загрузить последнюю игру, да. Падлы, падлы. Что с вами делать-то такими красивыми? Ну-ка. Вообще непонятно, но она опять вылетела. Давай, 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 вали, вали, вали всех. Один остался опять. Всех раздолбал, тварь такая. Тебя, может быть, за спину зайду. Ты опять кастует, тварь. Окей, теперь шквал. О, вот теперь мы справились. Угу. И он что-то наложил на меня. Блин, слабость, наверное, да? Так, ну лутать с них нечего. С них только опыт можно взять. Понятное дело. Так, здесь у нас... Давайте сохраняться почаще. А то игрушка вылетает. Так, ничего я тут не пропустил, да? А что я мог тут пропустить? О, твою мать, твою мать, твою мать. Слуга? Ты один такой? Ну, иди сюда. У нас слуги-ка, понимаешь. Ты посмотри, еще и прислуга. Не? Все? Все. Ждем восстановления ХП. Восстановился ХП. Сохраняемся. Я теперь постоянно буду сохраняться. Абы не вылетело. А это что такое? Почему? О! Ясненько. Давай посмотрим, что здесь у нас. Есть что? Малый демон гнева. Так, ну я, наверное, отключу вот эту штуку. Давайте, идите сюда. Потому что мне нужен тут лед.
сколько потеряла? Примерно половину. Еще справишься. Я в тебя верю. Готово. Только не сдохни. Блин, еще один прет. А ну-ка. Вас тут несколько. Ой, я сейчас какую глупость-то совершил. Я думал, он полечится. Что-то постоянно было такое, что он лечился. Ёпарасоте. А теперь он не полечится. Да, грузимся. Какую я сделал глупость? Не ожидал. Не ожидал. Явно не ожидал. Вот, видите, он лечится. Как бы. А тут не полечился. Так, здесь их четверо, значит. Твою мать. Ну идите сюда, поговорим, блин, чё вы, как не родные. Да, долбай ты их. О, господи, как же ты медленно всё делаешь. Как же ты медленно всё делаешь. Ну да, и убил. Вот вы посмотрите, что творится. Просто аж искры из глаз, блин. Ну куда деваться-то? Это кошмар. Там все было норм. Здесь просто убили. Это что называется, как повезет. Так, а что у тебя еще-то есть, да? Пламенная вспышка, да? Ну на них, блин, не действует эта хрень. Они же из огня состоят. Давай сразу отключаемся. Давай сразу подбегаем. И долбим его. Долби! Готово. Сколько? Плохо. Где еще? О, ползут. Черт, шквал даже не восстановился, ё-моё. Ладно, Кисуль, терпи. Вроде восстановился шквал-то. Так, готово. Ах ты, сука, ты посмотри, какая падла. Он все-таки умудрился меня убить. На последнем этим. Ай-яй-яй, офигеть. Вот это падла. Блин, а может обрушить на них эту штуку? Ну-ка. Может быть им это понравится? Ну-ка. Вот, например, вот эту вот. Вот это вот. Вот им. Вот сюда. Скастуй. Невосприимчивость? Ну да. Я так и знал.
Иди атакуй. Шквалом. Да атакуй ты. Получится, да? Хотя, может быть, получится. Давай еще. Окей. И бей, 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 бей. Бей его, бей. Шквал. Так, сколько здоровушка-то? 140. Ну, нормально. Нормально, нормально. Давай. Взмах. Отлично, смертельный удар. Готово. Твою мать, а. Это было напряженно, я скажу. И что-то аптечки убивают прям с сумасшедшей скоростью на этой локации просто. Так, сохранить. Что там? Маги? Не безумные? Нет, я к вам не пойду, это вы ко мне идите. Похоже, придется идти. Нет, нет, нет. Это вы ко мне идите. Давайте, давайте сюда. Да блин. Попадают? Как они отсюда попадают? Ну вот как? Вот вы мне скажите, вот он стоит здесь, он просто не может так скастовать. Нихуя себе. Иди, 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 давай, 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 нет, хрен вам. Да блин, какого хрена только что вот это вот будет? Загрузить последнюю. Вот это вот вообще круто. Это просто нереал какой-то. Может быть, в другое место пойдем. Ладно, сейчас я вам устрою. Варфоломеевскую, мать вашу, ночь. Хотите по-плохому? Будет вам по-плохому. Подобного. Вообще даже ничего не получилось. Уходи! Беги! Да вашу мать, надоело! Да не, не уйдешь отсюда. Вообще ужас. Посмотрите, какие падлы. Вообще не уйдешь от них. Даже сбежать невозможно. Им вообще насрать на огонь. Им вообще насрать на все. И как тут классно, блин, подставили вот эту вот штуку. А, ты чё, всё-таки... Ты вот посмотрите, им вообще насрать. Это называется западло. Их трое, что ли? Ёб твою мать, я с троими вообще не разберусь. Пудово.
Да. Вообще, без вариантов нахрен. С тремя магами, одному. Как это сделать? Вообще никак. Мало того, блядь, никуда не уйдешь тут. По карте-то. А ну, здесь вот вроде что-то есть. Тяжелая дверь. А, ну тяжелая дверь, она не открывается. Я вообще не понимаю, как я это сделаю. Их трое. А я могу открыть? Нет, конечно. Увидели. Вы посмотрите, что творится. Ну да. Это вообще нереально. То есть я могу открыть эту дверь только в одной единственной форме. При этом я скрыться от них никак не могу. Я им противостоять никак не могу. Я вообще ничего не могу. И что тут делать? Вообще непонятно. Ну ладно. Их вообще четверо получается, да? А ну-ка. Так, кое-кто умер. Блять, живой. А, там все умерли, походу, да? Один только остался, падла. Голимая. Так, а сколько у меня осталось? 100 хп. Нет, пожалуй, дружок. Сто хп. Это что такое? Ну, ёмпор и СТ, ну... Нормально же пошло все. Чё это так? А, землетрясение, мать его. Долбануло. Ай, ёлки-палки. Давай, давай, принимай. Не уйдешь ты от землетрясения, похоже. Так, устойчивость. Они друг дружку, что ли, выложат? Да. Да блин! Вас вроде было меньше. А сейчас вас опять много. А, это убили. Так. Тебя надо. Но сначала принимай. А может быть, я и зря. Наверное, зря. Но я предпочитаю, блин, не рисковать. Фу. Нифига себе, я справился с ними. Вот это было, конечно. Еще один есть. Давай, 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 ну... Да что ты делаешь-то? Ну, атакуй ее! Готово. Жуть. Просто жуть. Просто жесть. Вы меня спросите, почему я зельем Лириума не пользуюсь? А какой смысл на таком-то уровне... Ой, прошу прощения. На таком-то уровне сложности. Я просто не успею до него добежать.
до этого зелья лириума. Так, а здесь что, есть что? Давай на всякий случай посмотрим. За спросить денег не берут. Да нет, тут ни хрена. Честное слово. Так, что у нас тут по карте-то? По карте у нас вход в главную базу. Сохранимся. Давайте сохранимся. Что там у нас? Они все на меня, что ли? Ё-моё. А, они все друг дружку волят, да? Понятно. Загрузить последнюю игру. Пусть валят друг дружку. Мне жалко, что ли? Мне не жалко. Давайте. Буря мглою небо кроет. Блин, какая тут жесть творится. Прими-ка. И все. Друг дружку завалили. И норм. Хорошо. Ну и молодцы. Так, что у нас тут есть? Кошка, книжный шкаф. Давай книжный шкаф посмотрим. 50 опыта. Ну, хоть что-то. А ты... А, это не кошка, это книга. Я думал, кошка. 50 опыта. Собираем пятихаточки, полтинчики-то. Сохранимся. Неплохо прошли, даже ни разу ни одной аптечки не потратили. Кому тут help? Жрец церкви. Каменный голем. Нахуя себе. Так, а ну-ка, расступись. Отлично. Так, что у меня там? А, все нормально. Так. Так, вроде меня лечат, кстати, этот дядя. Спасибо, что лечишь. Готово. Thank you. It is time for this dream to come to an end. I give you my strength. It will be of little use against the demon that rules here, but perhaps it will help in other realms. Find a way to kill all the demon lords to open the way to Sloth.
free us all from this nightmare. Знаешь, мы ваши маги уже так надоели, что просто ужас. Так, что это такое дает? Голем. Через прочные двери. Это там, где было закрыто, да? Угу. Понял. Ну, а на этом, я думаю, мы завершим эту серию. Она и так, в принципе, затянулась из-за этих вылетов бесконечных. Всем спасибо за просмотр. Всем пока.